На Бога в нем. Гляди на Бога в нем. Все, кроме Бога в нас, большим огнем займется скоро, как трава сухая. Он дерево в расщелине времен. Гляди на Бога в нем. Он разветвлен, он ширится и бьется, не стихая. Мы не могила, но и не скала. Мы поровну из пепла и стекла, мы воины, не более мизинца. В частях обиды, накануне слез, спроси себя, с чем ты сейчас всерьез решила в рукопашную сразиться. С щебенкой, пеной, накипью, трухой. Кто тут из нас действительно плохой, когда нас завтра выметут отсюда? Лицо ребенка к свету привлеки, чьи, кроме Бога, мы здесь дневники, чья, кроме Бога, мы еще посуда. Поэтому смотри поверх помех, высокий лоб и драгоценный смех, немного аистинная повадка, как лодку, тело бросив в попыхах. Мы станем лишь цезурами в стихах, мы станем только Богом, без остатка. А то, что мы орем сквозь немоту, какой мы ад, когда не в моготу, придумано, чтобы быть преодоленным, чтобы прозреть одним осенним днем. Прощай его, гляди на Бога в нем, отчаявшимся, замкнутым, влюбленным.